с вами Мегабосс, Черный Ворон и Никита Васильевич. Всем привет, с вами Черный Ворон. Мегабосс. И сегодня мы Привет. будем делать какой-нибудь челлендж. И Мегабосс. И это я поприветствовался. Вот, и сегодня мы хотим какой-нибудь челлендж сделать. Что, серьезно? Пауза, перерыв. И мы решили, мы сегодня будем делать костерчик. У меня и у моего друга Ежиги. Ну, не то, что мы курим, мы просто ее взяли. Ну, так, чтобы... И это не реклама. Это не реклама, зажигалки продаются за 34, это реклама была. Ну, кто курит, тем плюс, кто не курит, тем тогда вообще не смотрите. И плюс, берите чай, кофе и хлебушек. Приятного просмотра. Мы сейчас будем искать место. Так, и будем искать место, и что мы будем именно сначала. Еще нужно найти камушки. Сзади песок идет. Ну, с нами будет снимать видосик. Я сегодня против, конечно, если он весь кадр нам не зажмет. Задние трусы, ребят. Братан, друзья, придумали. Нас колбасит до утра, он вставляет колбаса. О, твоего брата. Но мы пошли искать местность и хворост. Так. И, ребят, прошу вас подписаться на канал Мегабосс, кто уезжает в Крым на 2 недели. Вернусь 28. Нету канала. Да, вот у этого нет канальчика. И это не реклама. Да, это не реклама. Смотрите, какое тут место. Вот тут листики, тут можно вот так вот заныкаться и быть. Но тут плохое место. Мы идем искать место, где побольше. Побежали? Давайте. Ну что, погнали? Ну что, пацаны, погнали нахуй. Ну что, пацаны, аниме. Элемент паркура. Я там обосрался. А я-то не обосрался. Так, Я паркурист. мы начали. И вот. Я даже знаю место. Вон там, хорошее место. Там люди иногда проходят. Там люди никогда не проходят. Но проходят, но не так уж. И с нами здесь еще поцик. Вот он. Никита Васильевич. Ну что, ставим на паузу. И мы продолжим, когда вернемся. Мы вернулись. Смотрите, что мы нашли. На одной. Пацаны, это похоже на жопу на чью-то. На горшок больно. Ребята, смотрите. Давайте я. Сейчас я зарежу. Я фотофлипер. Что это такое? Так, смотрите, тут такие вот качельки есть. Го покатаемся на них. Балалайка. Мы вот тут катаемся. Пацаны нашли охрененную балалайку. Это что? Да погоди. Дайте. Да ты не так, чувак, играешь. Я тебе еще покажу и все. Смотри, Ваняк, давайте Потом положим. Потом я. Как его убить? Минуточку. Пацаны, мы нашли место, вот. Тут уже вот кто-то, видимо, вот уже жег. Пацаны, Смотрите, ну, гитарист фигов. Отойдите. Нужно на пустое место. ты что творишь? Мы вот без них делаем местность. Ну, потому что они, наверное, не хотят. Им ленивые жопы, потому что... Они 2 или 4 там. Я 3 ленивых жопы. А мы тут с Тобос ТВ хорошие молодцы. Не реклама. Так, давайте вот. Для вас, но в наших видео нету рекламы. Нет, ну так может быть там. Так, мы пока сейчас будем набивать
дрова. Ну вот мы построили. Может еще Вот так такой вот у нас обложить? шалаш. Давайте так обложим, чтобы, ну, типа, огонь туда не шел. Да не, как бы мы вот закоротили. Вот наше видео подходит к концу. Мы, конечно, не развели. И, ну, нас поругали. Ну что ж, всем удачи, всем пока.